жить не могу без вашей дочки, как организм без левой почки. Отстань! Созрели вишни, как черешни, и сердце лупит, как мотор, то из-за острого настрезень выходят на те красивые, милые, такие молодозоны, на нас симпатичненький простор. Дядь Валерочка, пожалуйста, ну помоги мне, дядь Валера. Ну ты же в этом деле специалист, дядь Валера. Я же без тебя никуда, дядь Валера, пожалуйста, ну дядь Валера. Дал бог, племянечка, отстань, я тебе сказал. Дядь Валера, ну пошли, ну пошли, ну пошли, ну пошли, ну пошли, ну пошли. Анатолий, я тебя уже опасал, что ты от меня еще хочешь? Дядь Валера, пожалуйста, пошли еще кого-нибудь со сватаем, а? Терпежу уже нету, как невесту хочется, дядь Валера. А без стихов ходить, только время терять, а? Дядь Валерочка, ну а сегодня опять уже приснилось. Знаешь что, Толик, тебе каждый день что-то снится, я снова в этом виноват. Толик, ну, ты мой племянник, да, дорогой. Да, да. Мы уже 16 девчат сосватали. А ты так ни на одной не женился. А что это вы, дядя Валера, сразу переводите разговор на другую тему? Толик, а что ты от меня хочешь? Я, дядечка Валерочка, хочу сделать так, как сейчас принято. Сватовство, свадьба, долгая счастливая семейная жизнь, на утро развод. Толик, так в чем дело? Какие проблемы? Я не понял. А проблемы в том, дядечка Валерочка, что вы сватаете всех так, что все начинается сразу с развода. Я в этом деле профессионал, я уже 15 лет в сфере брачных услуг работаю. И я говорю, все как надо, правильно. Толик простяется с волей, хочет взять он в зоны Олю. Красиво? Красиво. Только сватали-то мы Наталью. А Наталья в рифму не попадает. В рифму не попадает, а сковородкой по голове попала. Да я что, виноват, что у тебя такая башка, что не промадет? А что у тебя с Полиной не так вышло? А что с Полиной? Что с Полиной? Толик пролетает с Олей, хочет взять он в зоны Полю. Красиво! Красиво! И потом добавили, Васа Поля с красной розой хочет выйти за Сережу. Извини, Толик, ну там издалека было видно, что она не красавица. Она-то ладно, я-то не Сережа, я-то Толик. Слушай, Толик, где я тебе стихов насочиняю на твое имя? Нет, вы молодец, очень хорошо у тебя. Иди сам, пожалуйста, и сватай, раз ты моему опыту не доверяешь. А то, главное, сам молчит, как на рыбалке вырос. А дядька во всем виноват. Я ходил. И что? Сказал, как вы меня учили. И? У вас товар, у нас купец. Ну? Ну, чё, они мне и втюхали 8 щенков и холодильник без дверцы. Толик, ну не так сейчас это делать. Издалека нужно находить, издалека. Нас, царевич. Да, царевич. Боже мой. Чего? Пустил стрелу, а ваша царевна ее подняла. Дядь Валерий, ну что вы такое говорите? Какая царевка? Да там же... По сюжету жаба была. Да какая разница, жаба или скот? Главное, что мы делаем, это что-то поцелуем. Как это идет и поцелуем, когда они все говорят, что с крокодилами не целуются? Толик, а какие мои тут проблемы? Я не понял. Хорошо, хорошо. А с Оксаной что у тебя не так? Чего с Оксаной? Я тебе ее сосватал. Я даже тебя на свидание отвез. Я все сделал как нужно. Чего у тебя-то все не получилось? Как оно могло получиться, когда свидание было в тюрьме через решетку? Экзотика. Хорошо, хорошо. А с Веркой что не так? Верка, что тебя плохо она приняла? Нет, Верка хорошо приняла. Во! Я у них целый месяц жил. О! В коридоре. Никто внимания не обращал. Только мусор заставляли выносить. Толик, а? Племяс мой дорогой. Чего? А у тебя случайно в роду идиотов не было? Не, только вы. Толик, а? Хорошо. Где ты сейчас работаешь? Я? Да ты! В полиции. Ты? В
полиции? Я. Кем? Фотороботом. Мама, Толь, хороший мой племянник, да ладно, так кто ты, мол, ты, кто ты, милиция, дорогая. Толь, у меня к тебе лично моя просьба. Ага. Ты, пожалуйста, скажи там своим, передай своим кому-нибудь, чтобы меня не штрафовали за то, что у меня только одна фара горит. Толик, я на мотоцикле езжу. На мотоцикле! Дядечка Валерочка, я скажу, я обязательно скажу, да я для вас все что угодно сделаю, дядечка, ну только живы, для меня, дядечка Валерочка, да, дядя Валерочка, да, пожалуйста, дядя Валерочка, пошли сейчас быстренько, посватаем кучерявую, длинноногую блондинку. О, Господи, хорошо, как ее зовут? Кого? Кучерявую, длинноногую блондинку. Так это три разные девчонки. Толик, ты больной. Чего? Толик, слушай. Чего? Купи себе резиновую подружку и не морочь мне голову. Я покупал. И что? Я ее на такси домой привез. Молодец. Фрукты купил. Отлично. Вино открыл. Молодец. Цветы подарил. Ну? На танец пригласил. И? Отказала. Я бы точно так же сделал. Слушай, а ты ее надувал? А что, надо было? Толик, ку-ку. Чего? Я понял, почему ты никогда не зайдешься. Почему? Потому что ты, Толик, придурок. Почему? Иди, Толик, иди, иди, морозь мне голову. А вот Юлечку посмотри. Да хоть Юлечку, хоть Петя, хоть Петя, хоть Петя.